Розовый фламинго – итальянский среднеспелый сорт, полюбившийся американским, европейским и отечественным садоводам. Он характеризуется в первую очередь тем, что его можно выращивать в домашних условиях. Горшки с кустами подвешиваются по ширине окна примерно через каждые 20 сантиметров. С этих горшков свисают длинные усики, которые несколько похожи на лианы. Все произрастает в розовых цветах и ярко-красных ягодах. Розовый фламинго – очень урожайный сорт, при хорошем уходе дает до 100 тонн ягод с гектара. При достижении спелости ягоды приобретают кирпично-красный оттенок. Сорт очень чувствителен к уровню увлажнения грунта. Для получения хорошего урожая нужно придерживаться правильной схемы полива, использовать капельные системы. Сорт зимостойкий, имеет высокую устойчивость к вирусам и грибку.